Дед, можешь подойти? Что у нас тут? Холодильник Coca-Cola, выпуск примерно начала 50-х. А откуда он у вас? Из Техаса. Сосед дал лет 25 назад. Это авиационный холодильник. Их использовали в маленьких самолетах. Ставили бутылки колы для пассажиров на борту. Ты говорил, что летать тогда было намного приятнее? Еще бы. С тобой обращались по-королевски. А сегодня люди летают в кальсонах и шлепанцах, как в скотном вагоне. Так что вы задумали, заложить его или продать? Продать, наверное. И что вы хотите выручить? Полагаю, 400. Нет, 4 не пойдет. Он в хорошем состоянии, но сейчас же кризис. А что вы предложите? $100. Ладно, ваша взяла. Пойдемте оформлять.